Слава тебе, Боже, слава тебе, Боже, слава тебе, Боже. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, что ты не ответ мне грешника, но удостоил меня приобщиться святынь твоей. Благодарю тебя, что меня недостойно причаститься причистой твоих и небесных даров ты удостоил, но, владыка человеколюбец, ради нас умерший и воскресший и даровавший нам эти страшно жестрящие твои таинства, по благодеянию освящению души и тел наших, сделай, чтобы они были не в исцелении души и тела, отражение всякого врага, посвящение чьи сердца моего, мир душевных моих сил, веру твердую, любовь неицемерную, исполнение мудрости, соблюдение заповедей твоих, умножение божественной твоей благодати, твоего царства, приобретение, чтобы охраняемый имя во священии твоем я всегда помнил милость твою, жил уже не для себя, но для дитя нашего владыки, благодетеля, таким образом, уйдя здешней жизни, надежды на жизнь вечную, да достиг ты места вечного покоя, где непрестанный глаз, празднующих и бесконечное наслаждение, взирающих на несказанную красоту лица твоего, ибо ты истинная цель стремления, неизъяснимая радость любящих тебя, Христе Божий наш, и тебя воспевает все творение во веки. Аминь. Владыка Христе Божий, царь веков и создатель всего мира, благодарю тебя за все блага, которые ты дал мне, за причащение пречистых и растворяющих твоих таинств. Молю же тебя, благой человек, любимый, сохрани меня под кром твоим, и в тени крыльев твоих, и даруй мне чистую совесть до последнего моего вздоха, достойно причащаться святынь твоих, прощение грехов и жизнь вечную. Ибо ты хлеб жизни, источник освящения, подать им благ, и тебе славу высылаем с Отцом и Святым Духом, ныне и всегда, и во веки веков. Аминь. Давший пищу мне плотью добровольно, ты огонь, сожигающий недостойных, не сожги же меня, Создатель мой, пройди лучшие члены тела моего, все суставы во внутренности, в сердце, и скажи терни всех, и сожги терни всех моих согрешений, душу очисти, освети мысли, колени утверди с костями вместе, просвети пять главных чувств, его меня пригласи, страхом пред тобой всегда защищай, храни и береги меня от всякого вредного для души дела и слова. Очищай, омывай, устрояй меня, украшай, разумляй, просвещай меня, яви меня твоей обителю единого духа и уже не обителю греха, чтобы бежали от меня по принятии причастия всякий злодей, всякая страсть, как от дома твоего, как от огня, ходат ими за себя, тебе представляю всех святых, начальников, поиск бесплотных, притечи твоего мудрых апостолов и сверхи твою непорочную чистую матерь. Прими их молитвы милосердный Христос, мой сыном света, соделай твоего служителя, ибо ты единый благое освящение, также сияние душ наших, и тебе, как подобает Богу и Владыке, все мы славу высылаем каждый день. Тело твое, святое Господи Иисусе Христе Божий наш, да будет мне жизнь вечную, кровь твоя драгоценная, прощение грехов, да будет же мне это благодарение в радость, здравие и веселье. Страшное ли второе пришествие твое, сподоби мне грешника стать справа от славы твоей, по ходатайствам всечистой твоей матери и всех твоих святых. Аминь. Пресвятая Владычица Богородица, свет помраченной моей души, надежда, покров, прибежище, утешение, радость моя, благодарю тебя, что ты сподобила меня недостойно стать причастником причистого тела и драгоценной крови Сына твоего, но родивший истинный свет, посвяти духовное очи сердца моего, источник бессмертия, родившая, живи меня умершленного грехом. Милость его боголюбящая, милосердие, Матерь, помилуй меня и дай мне умиление в сокрушениях сердца моем, и смирение в мыслях моих и призвание к помыслам добрым, когда пленен бывает разум мой, и удостой меня до последнего моего вздоха не в осуждение принимать и святыню пречистых таинств, но в исцеление души и тела, и подай мне слезы покаяния и благодарения, чтобы мне воспевать и прославлять тебя все дни жизни моей, ибо ты благословенна и прославлена во веки. Аминь. Ныне отпущаешь и раба твоего владыку по глаголу твоему с миру, миковиде с того, чему и спасение твое, ежеюсь готов пред лицом всех людей, свет в откровении языков и славу людей твоих, Израиля, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.